Клавдий Птолемей, великий ученый, живший в Александрии во II веке нашей эры, написал знаменитую книгу «Альмагест», в которой он математически рассчитал изящную геоцентрическую модель мира с поразительной точностью, описывающую движение планеты Солнца по небу вокруг Земли. Если бы Птолемей на этом остановился, нам бы с вами сегодня не о чем было бы разговаривать. Но он пошел дальше, что по тем временам было довольно типичным. Птолемей написал дополнительный трактат «Четырехкнижие», в котором объяснил научному сообществу, как применять эти астрономические знания на практике. Там Птолемей систематически обосновал, как планеты, по его мнению, влияют на земной мир через стихии тепла, холода, влажности и сухости. Затем показал предполагаемое воздействие небес на природу и народы. И, наконец, описал, как расположение звезд при рождении может определять характер и судьбу человека, и как можно их предсказать, подчеркивая, между прочим, что звезды лишь склоняют людей, но не принуждают. Так появился фундаментальный учебник, заложивший основы западной астрологической традиции, вылившийся в популярное ныне увлечение – составление гороскопов, которые за 19 веков перекочевали из научных трактатов на последнюю страницу глянцевых журналов. Но не перед Новым годом, конечно. Перед Новым годом гороскопы на первых страницах абсолютно всего, даже моего канала. В комментариях под одним из моих видео один из зрителей съязвил, что я, того и гляди, скачусь к астрологии. Прекрасная идея, подумала я. Сегодня я расскажу вам об истории астрологии, как от нее отпочковалась астрономия и как они впоследствии разошлись, облив друг друга презрением. Я буду рассказывать исключительно о европейской астрологической традиции, зародившейся на Ближнем Востоке. Про китайский гороскоп с животными ничего не будет, это отдельная гигантская тема. Только про зодиак сегодня. Подавляющее большинство из вас, вне зависимости от того, верите вы в астрологию или нет, знает свой знак зодиака. Но навряд ли знает, что истоки зодиака, астрологии, и даже то, что мы делим год на 12 месяцев, а не, скажем, на 10, лежат в древней Месопотамии. А также вы не знаете того, что на самом деле у вас другой знак зодиака. Между Тигром и Ефратом на территории современного Ирака в древних шумерских царствах начались первые известные нам систематические наблюдения за движением небесных тел. После чего происходящее на небе трактовалось как послание от богов, сигнализация от небесного начальства. Причем далеко не все это было чистой воды суевериями. Следите за руками. В холодную погоду шумеры могли наблюдать вокруг Луны красивое светлое кольцо – гало. Они не знали законов оптики и не могли догадываться, что это лунный свет проходит через крошечные кристаллики льда на высоте 5-10 километров. Но они понимали, это жир неспроста. Это жир неспроста. Появление ореола вокруг Луны предвещало перемену погоды. Точно так же необычный цвет Солнца предупреждал о приближении песчаной бури. Многовековые наблюдения показали, что появление плеяд на рассветном небе служило знаком начала летней жары и засухи, а их исчезновение осенью с неба, наоборот, знаменовало приход дождей. Как люди могли после этого не верить в то, что светила управляют жизнью на Земле? Для земледельцев Месопотамии небо служило главным календарем и метеостанцией. От его подсказок зависело все – когда сеять, когда жать, когда ждать дождей, когда готовиться к разливу рек. И эти знания стали основой всей месопотамской цивилизации. Они были записаны и систематизированы жрецами в астрономических таблицах для составления календаря и планирования сельхозработ.
Мир казался единой тканью, где небесные и земные события переплетены невидимыми нитями. Жрецы и правители смотрели в небо не из любопытства, а в поисках конкретных советов и предупреждений. Появляется сакральное знание, искусство перевода с небесного языка на земной. По оттенкам гало, а также по звездам и планетам, оказавшимся внутри светящегося круга, жрецы предсказывали не только засуху, но и удачу, изобилие или надвигающуюся беду. Логично было предположить, что если небесные светила управляют дождями и ветрами, то они должны влиять и на судьбы царей. Несколько позже в южных областях того же Междуречия, в Вавилоне, отдельные разобщенные божественные знаки были сведены в систематизированную науку. В середине второго тысячелетия до нашей эры сложился один из величайших письменных памятников древности – сборник «Энума Ану Энлиль», состоящий из более чем 70 клинописных табличек. В них жрецы Вавилона собирали информацию о сотнях небесных атмосферных явлений, ореолов, комет, движений звезд и планет, и каждое сопроводили толкованием, что сулит царю, стране и народу появление того или иного знака. Это был прототип современной астрологии, продукт метеорологии, астрономии и религиозных верований. Если после появления некоторого небесного знака следовало определенное событие, считалось установленным, что при повторении этого знака произойдет то же самое. Древние жрецы попались на одну из самых популярных логических ошибок. Если после, значит по причине. Раз это произошло после знамения, значит по причине знамения. Солнце встает после того, как прокричит петух. Значит, петух будет солнце. Предсказания варьировались от коротких. Если Юпитер удерживается на утреннем небе, враждующие цари придут к примирению, до чрезвычайно детализированных. Если затмение случится 14-го дня месяца Тибету, примерно в декабре-январе, и Бог, то есть Луна, во время затмения темнеет на восточной верхней части диска и проясняется на западной нижней части, если дует западный ветер, и затмение начинается в последнюю стражу ночи и не оканчивается с ней, если рога Луны, светлые края, одинаковы по размеру, ни один не шире и не уже другого, то в Субарту и Гаутиме, традиционно воинственные регионы на северо-восточных окраинах Месопотамии, брат поднимется на брата, народ потерпит поражение, будет много вдов, царь Субарту заключит мир с соседними землями, таков его знак и его последствия. Нужно заметить, что предсказанные события не считались неизбежными. Послания богов понимались как предупреждение, оставляющее возможность предотвратить надвигающееся зло с помощью правильных действий ритуалов. Ритуалы для отведения такого зла были даны людям богом мудрости и магии Энки, который был так мил, что не только посылал предзнаменования, но и указывал, как их нейтрализовать. Сохранились таблички с подробными описаниями ритуалов отвода грядущих несчастий, после чего, если все было сделано правильно, проблема считалась решенной. Если беда все равно случалась, значит, ритуал был выполнен неверно, или исполнитель был недостаточно свят, или случился особо сильный гнев богов. Если петух не прокричал, а солнце все равно взошло, крутой у вас петух, будет солнце телепатически. К V веку до нашей эры вавилоняне осознали, что небеса знали гораздо больше, чем судьбы царей и государств. Они были в курсе даже судеб индивидуальных граждан. Астрология перебирается в область предсказаний жизненного пути любого младенца. Не совсем любого из достаточно важных семей. Число таких предсказаний, дошедших до нас, невелико, но все они базируются на дате и времени рождения. Поскольку не все дети рождались ночью, потребовалось серьезное переосмысление методологии. Просто наблюдений было недостаточно, и на помощь пришли математические расчеты.
Для начала разберемся в терминологии. Созвездия зодиака отличаются от всех остальных созвездий тем, что они расположены на так называемой эклиптике. Эклиптика – это воображаемый круг, по которому происходит видимое с Земли годичное движение Солнца относительно звезд. Солнце в течение года проходит мимо созвездий зодиака по очереди. Мы, надо заметить, этого наблюдать не можем, потому что Солнце слепит так, что когда оно на небе, мы не можем видеть никаких других звезд. Однако звезды днем не исчезают, они там, позади Солнца, и мы можем прикинуть, какие созвездия находятся позади Солнца, наблюдая небо на закате и восходе, когда оно не так мешает. Так вот, строго говоря, если свериться с современной звездной картой, за год Солнце пересекает 13 созвездий. 12 из них вам хорошо известны, а 13-й – это Змееносец, который находится между Скорпионом и Стрельцом. Однако мы очень давно привыкли, что год делится именно на 12 месяцев. Это напрямую связано с фазами Луны. В году примерно 12 лунных месяцев. Древние вавилоняне считали, что их 12. И этот факт хорошо сочетался с принятой у них 60-ричной системой исчисления. На первый взгляд кажется, что считать не десятками, а шестидесятками – это кошмар какой-то. Но обратите внимание, что 60 – это исключительно удобное число. Оно делится на 2, на 3, на 4, на 5, на 6, на 12 и 30, нацело. А на что делится ваша десятка? На 2 и 5? Сутки делятся на 24 часа, а круг – на 360 градусов. И небеса разделены на 12 секторов, по 30 градусов каждый. Спасибо древним вавилонянам. Они выделили вдоль эклиптики 12 одинаковых сегментов и дали им названия по ближайшим крупным созвездиям. И, кстати, зодиакальные знаки – это не созвездия в прямом смысле слова. Созвездия бывают очень разного размера. К примеру, Рак – это маленькое компактное созвездие, всего около 50 видимых невооруженным взглядом звезд. Зато Дева с ее почти 200 звездами раскорячилась на 6% полусферы звездного неба. Поэтому, когда говорят о том, что Солнце проходит зодиакальные созвездия, имеют в виду не их самих, а именно их сегмент эклиптики, приписанные им 30 градусов. Кроме того, со временем направление земной оси очень медленно и циклично меняется. И из-за этого путь Солнца по зодиакальному поясу очень-очень медленно смещается. В результате на данный момент реальное прохождение Солнца уже не совпадает с приписанными ему по месяцам созвездиями зодиака. В наше время Солнце проходит по созвездию Рыб примерно в середине марта, середине апреля. То есть примерно в тот период, когда в астрологии действует знак Овна. Разница накопилась почти в целый месяц. Так что если вы верите в силу звезд, вам нужно пересчитать свой гороскоп. Может быть, никакой вы на самом деле не типичный лев, а какая-то очень нахальная дева. Я экономить буду. В Вавилоне, кстати, названия созвездий были другими, но именно они разработали основную систему. В районе середины второго тысячелетия до нашей эры вавилонские жрецы-астрономы зафиксировали все свои знания в знаменитом тексте Мул-Апин. Это не название книги, а ее условное обозначение в современных каталогах. Буквально «звезда плуга» по первым 2 клинописным знакам первой таблички, как песня «Вихри враждебные». Плуг – это как раз одно из вавилонских созвездий. Физически эта книга представляет собой 2 клинописные таблички. Существует также и 3-я табличка, которая является более поздним добавлением и содержится не во всех копиях. Они охватывают все основные темы, интересовавшие вавилонских астрономов. Списки звезд, календарь, периоды видимости планет, изменение видимости Луны, длины дня и ночи, а также небесные предзнаменования. Имена созвездий оттуда – непосредственные предшественники современных. Бык небесный, великие близнецы, лев и так далее. Так в Вавилоне на рубеже
V и IV веков до нашей эры возник зодиак в его классическом виде, как математическая система 12 равных участков эклиптики. В конце IV века до нашей эры на Ближний Восток пришла очередная волна глобализации, а именно Александр Македонский захватил огромную персидскую державу, в которую на тот момент входили земли Вавилонии и территории Древней Ассирии, открыв тем самым для древних греков новые возможности в межбиблиотечном обмене. Начался интенсивный процесс передачи знаний, включая астрономические, между Востоком и греческим миром. Греческие ученые активно использовали многовековые наблюдения, доступные в архивах Урука и Вавилона, для разработки собственных астрономических теорий. Тем не менее, древние греки отнюдь не сразу увлеклись гороскопами. Как-то им было не очень интересно. Самые ранние сохранившиеся гороскопы относятся лишь к I веку до нашей эры. Греческая астрология унаследовала от Вавилона лишь отдельные элементы, прежде всего зодиак, но в целом стала самостоятельным продуктом. Греки впервые ввели понятие аспектов и асцендента, разработав методики составления личных гороскопов. Они также придумали само слово «зодиак». Оно происходит от выражения «зодиакос куклос» – круг маленьких животных. Из Греции астрология перебирается в римский интеллектуальный мир. В Риме это все тоже не приняли сразу с распростертыми объятиями. Всевозможных предсказателей судьбы, особенно заграничных, республика периодически изгоняла, чтобы не смущали народ. Буквально 2 недели назад я цитировала Тита Ливия. Но к началу нашей эры ситуация резко меняется. Астрология становится популярной в обществе, и особенно среди политической элиты. К эпохе Августа и Тиберия она становится почти обязательной частью имперской идеологии. С падением Рима пала и астрология, чтобы постепенно возродиться в средние века. Разумеется, в христианском мире астрология тоже прививалась со скрипом. Католическая церковь относилась к ней неоднозначно. С одной стороны, она допускала толкование звезд для естественных предсказаний погоды, урожаев. С другой осуждала попытки предсказывать человеческую судьбу, как посягательство на божественное право. Фома Аквинский, например, учил, что небесные тела могут влиять на физический мир, но не на свободную волю человека. Многие римские папы держали при себе придворных астрологов. Однако церковь вмешивалась, когда астрология заходила слишком далеко. Так, астролога Джиарлама Кардана поместили под домашний арест в Риме в 1570 году за составление гороскопа Иисуса Христа. Астрология постепенно проникла в средневековые университеты. Особенно вы удивитесь на факультеты медицины. Уже к XIII-XIV векам она прочно вошла в учебную программу. Некоторые университеты даже учредили кафедры медицинской астрологии. Будущий врач должен был знать движение планет так же хорошо, как анатомию. Считалось, что небесные тела влияют на телесные жидкости, и каждый знак зодиака управляет определенной частью тела. Эти принципы визуализировались в диаграммах Homo signorum – человека зодиакального. Врачи сверялись со звездами перед лечением. Например, хирургические операции проводились только тогда, когда Луна не находилась в опасном знаке для пораженного органа. Тоже казалось и сбора лечебных трав, их собирали в астрологически благоприятные дни. В эпоху Ренессанса астрология и зарождающаяся новая астрономия развивались бок о бок. В ту эпоху слова «астроном» и «астролог» часто использовались как практически взаимозаменяемые. Сегодня это кажется парадоксом, но многие основатели современной астрономии, такие фигуры, как Николай Коперник, Тихо Браге, Иоганн Кеплер, одновременно были практикующими астрологами. Показателен пример Кеплера. Он прославился фразой, что астрология – это глупая дочь мудрой матери, астрономии, которая умерла бы с голоду без своей дочери.
Он признавал, что гонорары за гороскопы фактически финансировали его научные исследования. Кеплер был не одинок. Великий датский астроном Тихо Браге тоже практиковал астрологию для своих знатных покровителей. Он составлял подробные астрологические альманахи и натальные карты, а его рудольфинские таблицы создавались в том числе для того, чтобы сделать астрологические прогнозы более точными. Причем похоже, что Тихо искренне верил в астрологию, но хотел, чтобы она опиралась на современные точные наблюдения. Галилео Галилей в начале своей карьеры тоже составлял гороскопы, например, для Медичи, чтобы заручиться их покровительством, но постепенно он утратил веру в астрологию и называл ее чепухой. Тем не менее, даже Галилей испытывал давление публики, которая ожидала от человека с телескопом натальных карт. В одном из сохранившихся писем он в раздражении жалуется ученику, что он не обязан раздавать предсказания каждому герцогу, которому вздумалось узнать судьбу своего флота. Разрыв между наукой и астрологией углублялся в течение всего XVII века. Открытия в астрономии, как законы Кеплера или закон всемирного тяготения Ньютона, предлагали естественные причины космических явлений, оставляя все меньше места старой идее о том, что звезды управляют человеческими делами. Если они сами движутся по строго предначертанным и постоянным путям, то как они могут влиять на человеческие судьбы? К 1660 году астрология в основном была исключена из университетских программ в Европе. То, что когда-то считалось сестрой астрономии, было окончательно вытеснено за периферию науки, но не за пределы повседневной жизни менее высоколобых людей. Среди простого народа астрологические практики продолжали существовать. В деревнях Германии и Богемии крестьяне еще в XVIII веке пользовались лунными календарями и планировали дела по фазам Луны. Один немецкий пастор жаловался, что прихожане советуются с фазой Луны во всем, от посадки капусты до замужества дочерей, гораздо усерднее, чем с Божьей волей в церкви. Упрямая живучесть астрологического фольклора раздражала духовенство, считавшее астрологию сродни языческим гаданиям. Но вы думаете, это убило веру людей в звезды? Разумеется, нет. Мыслители просвещения презрительно относились к астрологии, называя ее суеверием. Но при этом интерес к звездам парадоксальным образом сохранился, с одной стороны у элиты, а с другой у простых людей. Ходит популярная история про Исаака Ньютона. Якобы один знакомый пытался уговорить его составить собственную натальную карту, и Ньютон, воплощение научного рационализма, холодно ответил: «Я изучил небеса, и они молчат». Хорошо известен знаменитый розыгрыш Джонатана Свифта в 1708 году. Под псевдонимом Айзек Биккерстафф он опубликовал памфлет «Предсказания на 1708 год», где с серьезным видом предсказал точную дату и час смерти знаменитого астролога Джона Партриджа 29 марта около 11 вечера. Когда наступило 29 марта, Свифт выпустил новый текст «Исполнение первого предсказания господина Биккерстаффа», где объявил, что Партридж действительно умер накануне ночью. Там же сообщалось, будто Партридж на смертном одре признался, что астрология – обман. Партридж был жив. Он поспешил издать ответный памфлет, в котором утверждал, что жив-здоров. Но Свифт только этого и ждал. В окончательном памфлете «Оправдание Айзека Биккерстаффа» он доказал, что Партридж все равно мертв, язвительно заметив, что ни один живой человек не мог бы написать такую чушь. Публика была в восторге. Говорят, что молодому Наполеону Бонапарту некий итальянский или корсиканский предсказатель составил гороскоп. В нем предсказывался его взлет до императорской власти и последующее падение по образцу древних римских императоров. Уже будучи императором Франции, Наполеон публично насмехался над астрологией и будто бы говорил: «Я сам делаю свою судьбу, звезды здесь ни при чем». Однако придворные шептались, что Наполеон все же хранил тот давний гороскоп в столе и иногда перечитывал его.
После относительного затишья в викторианскую эпоху астрология пережила очередное возрождение в 20 веке, теперь уже в формате массовой культуры. Отправной точкой часто называют рождение принцессы Маргарет в 1930 году. Британская газета «Санде Экспресс» решила отметить это событие чем-нибудь необычным и заказала астрологу Ричарду Нейлору гороскоп для новорожденной принцессы. 24 августа 1930 года вышла его статья «Что звезды сулят новой принцессе». С объяснением того, что такое гороскоп. Для многих читателей это было в новинку, настолько астрология вышла из моды. Реакция была более чем положительной. Публика заинтересовалась и потребовала продолжения. Всего через несколько недель Нейлор предсказал, что в начале октября британский воздушный корабль ожидает опасное событие. 5 октября 1930 года дирижабль Р-101 потерпел катастрофу, и Нейлор стал звездой. Ему тут же предложили еженедельную астрологическую колонку. Так появился первый современный газетный гороскоп, который вскоре начали копировать другие издания. К концу 30-х Нейлор ввел формат упрощенных солярных гороскопов по одному короткому прогнозу для каждого из 12 знаков зодиака, к которому мы привыкли. Миллионы людей, которые никогда не пошли бы к профессиональному астрологу, стали регулярно заглядывать в свой гороскоп в газете, и этот тренд вскоре распространился по всему миру. К середине 20 века астрология после 200-летнего перерыва возвращается в большую политику. В 1988 году бывший глава администрации Белого дома Дональд Рейган опубликовал мемуары, где сообщил, что Нэнси Рейган многие годы консультировалась с астрологиней Джоан Квингли и что график поездок и публичных выступлений президента США Рональда Рейгана частично формировался с учетом астрологических рекомендаций. Это признание вызвало международный скандал. Хотя Белый дом пытался это замять, но заголовки газет в мае 1988 года были безжалостны. Нэнси Рейган оправдывалась тем, что после покушения 1981 года она была готова на все, чтобы уберечь мужа. И с точки зрения женщины ее можно понять. Рейганы вообще были по-настоящему любящей парой, они всю жизнь были очень близки. К концу 20 века трансформация завершилась. Астрология окончательно закрепилась в медиаиндустрии. Она обосновалась в газетах, на радио, позже на телевидении и в интернете. То, что когда-то было серьезным занятием для князей и ученых, превратилось в часть лайфстайла. Не все в этом признаются, но многие верят. И без астрологического прогноза на будущий год Новый год не Новый год. Давайте посмотрим, что нам обещают. 2026 год станет временем глубоких перемен и испытаний, которые затронут все сферы. Особое внимание стоит уделить тем, кому судьба готовит судьбоносные события, способные полностью изменить жизнь. Да вы смеетесь. Еще испытания, еще судьбоносные события. Знаете что, я лучше подожду до начала лунного года и посмотрю, что нам скажет огненная лошадь. С наступающим Новым годом вас! Не верьте прорицателям. В наших руках то, каким станет предстоящий год. Желаю вам добра и мира, и чтобы мы смогли, и справились, и выдержали, и преуспели, не глядя на звезды. До встречи в Новом году! Друзья мои, на следующей неделе видео не будет, потому что новогодние каникулы. Встретимся с вами во вторую неделю января. Это будет 9 или 10 число, в зависимости от того, в каком часовом поясе вы живете. Хорошо вам отпраздновать Новый год. До встречи! Друзья мои, если вы хотели бы больше и чаще узнавать интересные, забавные и шокирующие факты, касающиеся истории и культуры, и особенно истории бескультурья, то вы можете подписаться на мой блог на Бусти или на Патреоне. Эти два блога абсолютно одинаковые. Я там пишу одно и то же. Просто Бусти умеет принимать оплату российскими платежными средствами, а Patreon принимает разные международные кредитные карточки. На этих блогах я почти каждый день публикую занимательные рассказы с картинками. Это на первом уровне подписки.
На втором же уровне вы также получите доступ к дополнительным коротким видео на темы, которые в YouTube не опубликуешь, и к полным вариантам некоторых еженедельных видео, опять же, с такими подробностями истории бескультурья, которые не подходят для широкой аудитории. Оставляю на ваше решение, смотреть их или не смотреть в компании детей и внуков. Опять же, если вам не нравится вся эта реклама, которую в вашей стране вставляет в мои видео YouTube, то это еще одна причина подписаться на блоги, потому что там я размещаю субботние видео без рекламы и на 15 минут раньше. И последнее, но не по важности, причина подписаться на мой блог – вы тем самым поддерживаете этот канал и даете мне возможность все мое рабочее время посвящать вам. Приходите ко мне на Boosty или на Patreon, у нас там собирается замечательная душевная компания настоящих бескультурников. Ты что тут делаешь? Чай пью? А на сегодня у меня все. Всего вам доброго и до скорых встреч!